Добрый день, уважаемые родители. Меня зовут Будня Анна Александровна, я являюсь методистом Республиканского консультационного центра. Мы рады приветствовать вас на нашем вебинаре на тему «Вспоминаем детский сад по дороге домой. Закрепление полученных знаний в детском саду». Сегодня с нами замечательный воспитатель Мина Татьяна Владимировна, воспитатель детского сада номер 83 города Сыктывкара. И сегодня она расскажет нам, как закрепить все полученные знания по дороге домой с нашим ребенком из детского сада. Теперь передаю слово Татьяна Владимировна. Здравствуйте, уважаемые родители. Еще раз представлюсь, меня зовут Мина Татьяна Владимировна. Я воспитатель детского сада 83 города Сыктывкара. И сегодня мы с вами поговорим на тему «Вспоминаем детский сад по дороге домой. Закрепление полученных знаний». Итак, чаще всего родители, когда приходят в детский сад, спрашивают ребенка о том, что он кушал, спал ли он, гулял ли. А в детском саду очень много событий происходит за этот день. Не только ребенок кушает, гуляет и спит. Итак, ни для кого не секрет, когда родители забирают ребенка домой, они спешат в магазин, чтобы потом приготовить ужин. А дошкольный возраст у нас, дорогие родители, очень благоприятный для развития всех психических качеств, и развития речи, и физических качеств. Это небольшое драгоценное время надо уделить ребенку, чтобы с ним провести беседу, пообщаться, как он провел день, чем он занимался в этот день, что нового узнал. Потом можно ему задать по дороге домой эти вопросы. А какие же задавать ребенку развивающие вопросы? Так. Для того, чтобы правильно задать вопрос, вы должны быть в курсе событий. То есть знать, какие занятия прошли в этот день, какие события произошли, что нового узнал ребенок. Для этого можно подойти, например, в приемном покое и посмотреть в родительский уголок. Там должна быть информация. Если нет информации, то есть на сайте информации учреждения. Также воспитатели в течение дня выставляют фотографии и сообщения в своих закрытых группах в социальных сетях, ВКонтакте. Конечно, не у всех родителей есть возможность посмотреть в интернете, потому что они работают, ну и некогда им, конечно, иногда. Вот. Так что можно просто, когда вы придете за ребенком в детский сад, подойти к воспитателю и тихонечко у него спросить, чем занимались дети, что нового узнали, какие знания надо закрепить по дороге домой или дома. Пока ребенок одевается, вы спокойно можете пообщаться с воспитателем, а воспитатель с удовольствием ответит на ваши вопросы, потому что вы заинтересованные родители. Так какие же вопросы все-таки являются развивающими? Родители часто совершают ошибки и задают детям закрытые вопросы. Такие вопросы не являются развивающими и не несут никакой ценности для ребенка. Закрытые вопросы – это такие вопросы, которые всегда требуют односложного ответа. Например, да, нет, хорошо. Также таким вопросом является дежурный вопрос: как успехи, как дела? Ребенка это ставит в тупик. И он не знает, как сформулировать ответ на этот вопрос. И, соответственно, отвечает опять же односложно. Нормально, хорошо, ок. Ну, в общем, как принято в семье. Постарайтесь формулировать открытые вопросы. Открытые вопросы несут познавательную ценность и обучающий момент. В таких беседах вы можете тактично высказать свое мнение и подвести наводящими вопросами к закреплению полученных знаний в детском саду. На открытые вопросы ребенку необходимо будет ответить развернуто, сложными предложениями. Они будут ребенка побуждать размышлять, рассуждать,
активизировать и делать выводы. Например, про день в детском саду можно задать такие вопросы. Я сегодня на работе видел, делала, перечислить. А чем ты сегодня занимался? Ребенок будет перечислять также события, происшедшие в детском саду. Далее вы попросите рассказать подробнее или объяснить непонятному родителю в кавычках какую-либо ситуацию. Что было самым интересным, например, сегодня на прогулке или на занятии? Обязательный вопрос, почему это было интересным, чтобы он раскрыл это. Какая игра сегодня тебе больше понравилась? Опять же, почему эта игра, именно конкретно эта игра тебе больше понравилась? Что самым интересным было сегодня для тебя? И почему? Опять же, он раскрывает. Чем сегодня вы занимались на физкультурном занятии? Что больше понравилось? Какая игра? Или, может быть, какие-то движения ему понравились? И опять же, раскрыть, почему ему было это интересно. Какую сказку, какую книжку, историю вам рассказала Ольга Петрова, воспитатель? Не надо, дорогие родители, говорить слово там «воспитатель». Надо обязательно обращаться по имени-отчеству. Какую песню вы пели, какой танец разучили на музыкальном занятии? Вы в курсе событий, вы знаете, какие занятия сегодня были. Так, что самое было для тебя интересным? Танец или песня? И опять же, почему понравился больше всего танец, а не песня? Что вы сегодня рисовали? Какую поделку делали? Тут опять важно заметить, почему именно он нарисовал так, почему именно такую поделку сделал. Ребенок должен рассуждать, объяснять. Какой рассказ вы сочиняли или пересказывали? Тут тоже вопрос такой, почему именно этих героев он взял для этой сказки? Почему они ему интересны? Что было интересного, необычного, нового на прогулке? Зачем наблюдали? И что ты сегодня узнал нового? Утром по дороге в детский сад можно сообщить ребенку, что у него сегодня будет на протяжении дня. Например, сегодня у тебя будет математика и физкультура. Интересно, с чем вы там будете заниматься? Вот ты все запомни, а вечером мне все расскажешь. Мне тоже будет интересно. Тем самым вы покажете свою заинтересованность и настроите ребенка на вечернюю беседу и на запоминание событий. Уважаемые родители, очень рекомендую вам запомнить мои рекомендации такие. Задавайте вопросы всегда с искренним интересом. Избегайте дежурных вопросов. Внимательно слушайте ответы. Ребенок чувствует, если интересны его ответы вам или нет. Вы можете задать вопрос и в то же время разговаривать по телефону. И ребенку будет неинтересно дальше с вами беседовать. Рассказав о всех впечатлениях дня, ребенок выговорится, успокоится, будет хорошо спать и будет хорошо себя чувствовать. Это для вас очень важно. Кроме того, интерес к событиям в детском саду, а также дружеское комментирование с вашей стороны позволяет почувствовать значимость, что он значит для вас что-то. После того, как вы выслушали своего ребенка и узнали о событиях, можно приступить к закреплению знаний, полученных в детском саду, в течение всего дня, и желательно это делать в игровой форме. Сейчас я познакомлюсь с некоторыми играми, которые вы можете взять на заметку, и они не требуют специальной подготовки и оборудования. Так, вашему вниманию предоставлю игры, которые развивают слуховое, зрительное восприятие, мышление, внимание, словарный запас и связанную речь, а также закрепить познавательное представление у ребенка. Ну, например, математические игры, которые помогут закрепить математические знания, это, например, дорожки. Предложите ребенку выбрать дорогу, по которой вы пойдете домой. Вы пойдете домой по узкой, длинной дороге
или по широкой, короткой дороге. Пусть ребенок выбирает, вы идете, ему говорите: да, вот мы сегодня едем с тобой по узкой, длинной дороге, а завтра пойдем по широкой, короткой. Здесь вы закрепляете такие понятия: узкий, широкий, длинный, короткий. Ниже, выше. Игра направлена на формирование у ребенка представления о величине предметов. Например, покажи мне самый высокий дом, а теперь покажи мне низкий дом. Покажи мне самое высокое дерево, а теперь покажи мне низкое дерево, или куст, или забор и так далее. Продолжи ряд. Игра. Соберите вместе с ребенком листики, например, осенью, да? Там березовый, например, рябина и тополь. И пусть он продолжит дальше ряд. Береза, рябина и тополь. Сложи по размеру. Также, опять же, можно с листиками поиграть. Разложить листья по, например, от большого к самому маленькому или от маленького к самому большому. И чтобы он тоже продолжил ряд. Дальше разложи по цвету. Игра похожа на предыдущую, только надо разложить листочки по цвету. Можно камушки. Так, посчитаем вместе. Еще зависит от того, какой возраст у вашего ребенка. Если, конечно, малыши, то мы будем считать до 3. Ну, если уже средние, то до 5, а старшие уже и до 10. Игра развивает логическое мышление. В непринужденной форме у ребенка формируются навыки счета. Вы можете с ребенком по дороге посчитать дома, дома, машины, деревья по дороге. Можно считать вместе, например, 1, 2, 3, или 3, 1, 3, 2, 1 наоборот, это закрепление обратного счета. Так, а можно посчитать самостоятельно, сам ребенок считает. Можно по очереди. Например, сначала взрослый, потом ребенок. Так, следующее еще задание. Сосчитай от заданного до заданного числа. Но это уже более старший возраст. Пример. Сосчитай от 4 до 9. Ребенок считает. Назови пропущенное число. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. Пропущенное число 5. Чьи это соседи? 4 и 6. Например, да? Это соседи. Цифры 5. 7 и 9. Цифры 8. А теперь наоборот. Назови соседей. Цифры 8. Или вот, например, такое задание. Отгадай, какое число я загадала. Например, я загадала число, которое 1 больше, чем 5. Значит, я загадала число 6. Следующая игра. Скажи, сколько. Задавайте малышу вопросы, на которых не может быть вариативных ответов. Есть только один ответ. Например, сколько углов у прямоугольника, сколько колес у машины, сколько пальцев на одной руке, сколько пальцев на 2 руках и так далее. Назови дни недели, следующая игра. Тут просите ребенка назвать рабочие дни недели, сколько их, затем назвать выходные дни, потом назвать рабочие дни, сколько их тоже, затем назвать соседей, например, дня недели это среда, назови соседей. Так, это значит вторник и четверг. Или наоборот, чьи это соседи, например, понедельник, среда и так далее. Следующая игра «Найди похожие». Это игра на закрепление геометрических фигур и тел. Фигура закрепляется уже в маленьком возрасте, да, тела уже в старшем, более подготовительном возрасте. Например, предлагайте ребенку найти предметы вокруг вас, похожие на кружок, на круг, на шар. Так, следующие игры на закрепление познавательных знаний у ребенка. Например, игра
«Отгадай время года». Здесь два варианта. Можно предложить ребенку угадать время года по признаку, а можно по одному слову. Например, по признаку. Набухают почки. Какое время года? Сильная жара. Часто идет дождь. Падает снег. А, например, по одному слову. Жара, мороз, ручеек, урожай и так далее. Расскажи, игра. Предложите ребенку продолжить фразу. После лета идет, ребенок рассказывает, осень. Перед осенью идет лето. После зимы идет что? Весна. И так далее. Игра «Отгадай, что это». В этой игре надо объяснить ребенку, что он должен отгадать одно слово по нескольким признакам, по ситуации, в которой чаще всего находится предмет. Например, растут на грядке в огороде, используются в пищу. Ну, это, конечно, овощи. Очень многие дети путают, что такое овощи и фрукты, и где они растут. Движется по дорогам, по воде, по воздуху. Это же, конечно, транспорт. Игра «Назови лишнее слово». Взрослый называет слова и предлагает ребенку назвать лишнее слово. Потом объяснить, почему оно лишнее. Например, стол, шкаф, кастрюля, кресло, диван. Какое слово лишнее? Конечно, кастрюля, потому что это посуда, а остальное все мебель. Пальто, шапка, шарф, сапоги. Конечно, сапоги. Это обувь, остальное все одежда. Слива, яблоко, помидор, груша. Итак, какое слово лишнее? Подумали родители или нет? Яблоко, да, это потому что фрукт. Волк, собака, рысь, лиса, заяц. Кто тут лишний? Собака, потому что она домашнее животное, остальное все дикие. Храбрый, звонкий, смелый, отважный. Звонкий, потому что это лишнее слово, да? Не подходит к остальным. Так, что же следующая какая игра? Игра, например, что делают животные. Это закрепление знаний о животных. Ребенку предлагается сказать, что умеет делать то или иное животное. Например, собака. Что же делает собака? Стоит, сидит, лежит, лает, играет, кусается, служит. Что делает кошка? Мурлычет, крадется, царапается, лакает, умывается. Что делает ворона? Ворона летает, ходит, каркает, плюет. Что же делает змея? Змея ползет, шипит, извивается и жалит. Следующая игра. Отгадай предмет по названию его частей. Называются части и отгадывается предмет. Кузов, кабина, колеса, руль, фары, дверцы. Это у нас грузовик. Ствол, ветки, сучья, листья, кора, корни. Это у нас дерево. Дно, крышка, стенки, ручки. Кастрюля. Палуба, каюта, якорь, корма, нос. Это у нас корабль. Подъезд, этаж, лестница, квартира, чердак, дом. Крылья, кабина, хвост, мотор, самолет. Глаза, лоб, нос, брови, щеки, лицо. Подоконник, рама, стекло. Это у нас окно. Следующие игры помогут закрепить знания, полученные на прогулке, при наблюдении живых и неживых объектов природы.
Маленький фантазер. Когда идете домой, посмотрите на небо, какое замечательное небо бывает, какие бывают красивые облака. Поиграйте с ребенком, пофантазируйте. На что похоже облако? Может быть, оно похоже на рыбку, может быть, на жирафа какую-нибудь или еще на что-нибудь. Фантазируйте с ребенком. Игра «Что это за звук?» Прислушайтесь. Кто-то поет. Что за эта птичка чирикает, например, да? Или, например, дятел стучит. А может быть, машина рядом едет. Или капельки дождя, а сон стучат. Прислушайтесь, послушайте с ребенком, поговорите. Это очень важно и интересно. Бывает, не бывает. Здесь вы можете, чтобы ребенок сказал одним словом, например, бывает или не бывает. А можете, чтобы он правильно сказал. Например, летом падает снег. Бывает и не бывает. Вот у нас на севере бывает. Вот. Но так не бывает. Человек выше собаки. Правильно? Бывает такое? Бывает, конечно. Воробей – это не птица. Пусть ребенок скажет. Нет, это не бывает. Ну, тогда пусть правильно скажет. Воробей – это птица. Кошка умеет летать. Нет, такого не бывает. Нет, кошка не умеет летать. Так, следующее, значит, что мы закрепляем с вашими детьми. Игра «Забавные фигурки». Данная игра поможет закрепить умения, полученные на занятиях по лепке. Летом можно лепить из песка, из сырого песка, а зимой можно лепить из снега. Фигурки можно лепить разных размеров, от самых маленьких до самых больших. Только не забывайте, что зимой руки ребенка должны быть защищены варежками или перчатками, так как нам надо, чтобы ребенку доставлялось удовольствие, а не дискомфорт. Игры на развитие речи. Отгадай слово. Предложите малышу отгадать слово, которое вы задумали, пользуясь подсказками. Например, кирпичный, высокий, многоэтажный. Это дом. Едет, имеет 4 колеса, возит пассажиров. Это автобус. Данная игра способствует расширению словарного запаса ребенка, усвоению прилагательных, развивает слуховое восприятие. Игра рифма. Предложите ребенку продумать рифмы на слова, которые вы будете ему говорить. Ну, например, дом, он, лом, гора, нора, мост, рост и так далее. И даже если не все слова будут легко рифмоваться, вам игра все равно доставит удовольствие и массу положительных эмоций. Вот поверьте. Следующая игра – удивительная история. В этой игре нужно сочинить рассказ о том, что вы увидите с ребенком по дороге домой. Лучше всего начните вы, чтобы ребенок продолжил, потому что начать ему будет трудновато. Вот. И не ограничивайте фантазию малыша, но следите, чтобы ребенок произносил слова правильно. Лишнее слово. Взрослый называет глаголы, ребенок должен назвать лишнее слово. Думать, ехать, размышлять, соображать. Какое здесь лишнее слово? Ехать. Бросился, слушал, ринулся, помчался. Здесь слушал. Приехал, прибыл, убежал, прискакал. Здесь убежал. Пришел, явился, смотрел. Лишнее слово смотрел. Выбежал, вошел, вылетел, выскочил. Лишнее слово здесь вошел. Игры и задания по обучению грамоте. Это подготовительные и старший возраст. Значит, задания какие можете ребенку дать. Придумай 10 слов на заданный звук. Очень важно, дорогие родители.
Мы не говорим в детском саду на букву, мы говорим звук. Так, какой звук встречается, следующее задание. Какой звук встречается в каждом слове? Сон, усы, коса. Звук С. Придумай слово из 3 звуков. Ну, какое слово можно придумать из 3 звуков? Дом, сон, еще какой-нибудь, да? Лом. Так, назови мягкий звук. Вы говорите ему звук, он отвечает вам мягко. Так, называйте слово и даете задание. Сосчитай звуки в слове. Опять говорите ему слово и говорите задание, назови последний звук в слове. Задание. Продумай слова, где заданный звук, задаете звук, стоит в середине. Сначала, например, в начале, потом в конце. Следующая игра. Запиши букву. Мама произносит слово или папа, а ребенок выделяет гласный звук. Например, дом. Звук О. Игра в слова. Ребенок называет слово, которое начинается на последний звук маминого или папиного слова. Например, мама сказала дом. Последний звук М. Значит, ребенок говорит мак. Следующее слово кот. Игра «Доскажи звук». Родители начинают до и там м. Доскажи слово, например, машина или малина. Представленные игры способствуют не только установлению более тесных связей и отношений между вашим ребенком, а также направлены на развитие памяти, мышления, внимания, восприятия, воображения и речи вашего ребенка. Конечно, дорогие родители, папы, мамы, это лишь малая часть тех игр, которые я вам сегодня рассказала. Но я надеюсь, что вы станете ближе с ребенком, и чтобы они дали вам возможность пообщаться, поиграть с ребенком. Помните, каждый ребенок любит своих родителей просто так, только за то, что вы его родители, за то, что вы любите его, заботитесь о нем. Совместные игры могут стать вам ближе, и это очень важно. Играйте с вашими детьми, дружите и не забывайте, пожалуйста, хвалить ваших детей. Спасибо за внимание. Всего вам доброго.